Я вас приветствую, меня зовут Евгений Горобченко. В этом обучающем видеоуроке поговорим о том, как вылечить кашель народными способами. Кашель – один из частых и основных симптомов болезней органов дыхания. Причинами кашля может быть раздражение чувствительных окончаний, рецепторов, слизистой оболочки дыхательных путей, и иногда бывает кашель рефлекторного происхождения, когда источник раздражения располагается не в дыхательных путях. Время от времени кашель возникает при волнении или при напряжении. При кашле сначала происходит глубокий вдох, затем напрягается дыхательная мышца, голосовая щель закрывается и создается очень высокое давление в грудной полости, после чего случается повторный выдох и потоки воздуха под высочайшим давлением через суженную голосовую щель. Струя воздуха выгоняет из легких инородное тело или же мокроту. Как же лечить кашель? Кашель – это защитный рефлекс организма, позволяющий очистить дыхательные пути. Именно поэтому подавлять кашель не имеет смысла. Это лишь навредит самочувствию. Подавлять следует исключительно непродуктивный, мучительный кашель, который теряет свою защитную функцию и усугубляет жизнь пациента, препятствует сну, вызывает приступы удушья и рвоту. Вещества для лечения кашля разделяют на категории центрального и периферического воздействия. Медикаменты центрального воздействия подавляют функцию кашлевого центра в мозге. Вещества периферического воздействия владеют анестезирующим и обволакивающими качествами. Они предотвращают кашель с помощью понижения чувствительности рецепторов дыхательных путей. При лечении продуктивного кашля применяется муколитическое и отхаркивающее средства. Муколитики разжижают мокроту, не повышая ее в размере. К ним относятся такие лекарства, как АЦЦ, АЦФС, амброксол и так далее. Препараты для вывода мокроты назначают при скудной мокроте. Они понижают ее вязкость и наращивают в объеме. Отхаркивающие медикаменты производят на базе экстрактов лечебных растений: алфей, душица, мать и мачеха, подорожник, анис, дивесил, багульник, солодка. Далее я хочу дать вам 8 народных методов лечения кашля. Для того, чтобы вылечить кашель, нужно взять 1 столовую ложку измельченных листьев барвинка малого и залить одним стаканом воды. Варить 20 минут. Можно применять по 1/3 стакана 3 раза в сутки. Второе. Для лечения кашля нужно взять 1 столовую ложку сухих листьев мать и мачехи, залить 400 мл кипятка и оставить настаивать около часа. Процедить и пить по 1 столовой ложке 5 раз в сутки. Третье. Нужно взять 4 столовые ложки сухих подорожника и залить пол-литрами кипятка. Укутать и настоять примерно 1,5 часа. После этого этот настой нужно процедить и принимать по 1 столовой ложке 4 раза в день до приема пищи. Этот метод очень эффективен при лечении кашля. Четвертое. Луковицу среднего размера следует очистить от шелухи и пропустить через мясорубку. В полученной массе нужно добавить мед в пропорции 1 к 1. Желательно принимать полученную массу по 1 столовой ложке 3 раза в день после еды. Пятое. К чайной ложке меда нужно добавить 2 столовые ложки семян аниса и щепотку соли. Потом залить 50 мл воды, довести до кипения. Принимать по 2 столовые ложки. Шестое. Для лечения кашля нужно взять 5 штук инжира и запарить в стакане молока. Потом нужно растереть. Принимать следует по половине стакана 3 раза в день в теплом виде. Седьмое. Для того, чтобы вылечить кашель, можно принимать сок из листьев алоэ, смешанного с теплым
медом и топленым сливочным маслом, принимать по 2 чайные ложки 4 раза в день до приема пищи. 8. Нужно залить 1 столовую ложку ягод черной смородины 1 стаканом кипятка. Настоять 2 часа, процедить и отжать. Пить по 1 стакану 4 раза в сутки до приема пищи, а также желательно перед сном. Обязательно проконсультируйтесь с вашим лечащим врачом перед применением данных советов. А мне ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Это видео записал Евгений Горобченко. Пока-пока.